Для конкурса «Лабиринт.ру» дети читают стихи. Севрюкова Лера, 6 лет, Сергей Есенин, «Черемуха». Черемуха душистая с весною расцвела, и ветки золотистые, что кудри завела. Кругом роса медвяная сползает по коре, под ней зелень пряная сияет в серебре. А рядом у проталинки в траве между корней бежит струится маленький серебряный ручей. Черемуха душистая, развисевшись, стоит, а зелень золотистая на солнышке горит. Ручей волной гремучей все ветки обдает, и вкрадчиво подкручу не песенки поет.